Еще одно сооружение, еще один парк, еще одно ДК Кемеровского района. Это ДК поселок Новостройка. Шикарнейшее место. Видимо, только что недавно его открыли, потому что навьем пахнет. Сцена оборудована светодиодным экраном во всю ширину. Я даже в Кемерово не помню, где такая небольшая сценка в каком-нибудь месте и оборудована экраном. Это спортивное сооружение для детей. Здесь дети были очень рады, что у них лето, каникулы. Для них подготовлены такие вот скамеечки, качели. Тоже светодиодные современные фонари освещения. Какой насыщенный красный. Издалека видно это здание. Он бросает сразу в глаза на фоне обычного села. Поселок Новостройка. Еще краской пахнет. Только что высажены хвойные растения. Не могу понять, это или туя, или это можжевельники. Тут же памятник и аллея елей. И у каждой елочки стоит надпись с героем. Представляете, запах леса, хвои. Плюс еще корой отсыпано, декорировано. Запах такой леса прямо. Как будто гуляешь по лесу. Тут же детский сад. Это, например, Серебряков Иван Тимофеевич, старший сержант. Лявин Александр Ильич. На них еще какие-то ярлычки. Смотрите, здесь указано... Ну, это, видимо, кто питомники выращивал. 3/5/21 год. То же самое. Почему-то зоны с лавочками, скамеечками еще закрыты. Непонятно почему. Вроде не крашено, все засохло. Сухая краска не пачкается. Кстати, там на калитке было написано: закрыто для проведения мероприятия. Возможно ли какое-то награждение или еще что-то такое. Парк очень ухоженный, по нему приятно гулять. Так, вот это вот памятником воинов Великой Отечественной войны. Деревца маленько подсохли. Погода жарко достаточно. Возможно, они пересохли. Тоже информация. Это куст сирени.
достаточно высокая конструкция. Массивная сцена прямо вообще. Смотрите, это все светодиоды. Это полностью экран, который могут вещаться. Любая информация. Ну, реклама, наверное, в том числе. Надо же купить это все. И напротив сцены можно посидеть, насладиться концертом. Вот это динамики, скорее всего. А здесь резиновая дорожка, чтобы если упасть, так не сильно больно. Вот и завершается прогулка по территории ДК «Новостройка». И лето также продолжается.